Вот там виден водопад. Вот сюда он спускается, не спадает. Здесь вот он. Здесь вот небольшие такие озера. Отсюда открывается вот такой прекрасный вид. Опять-таки, напоминаю, мы находимся у подножия горы Олимп. Не знаю, мы пойдем дальше или поедем на баге. Сколько по времени мы здесь будем, тоже неизвестно. Пока вот так вот. В общем, без комментариев.